профессионально вел себя во время игры, поэтому чуть голос у меня пропал. Первый раз в жизни такое. <coughs> yeah. okay. Доброго дня, коллеги. Мы рады приветствовать вас на пресс-конференции. <coughs> После матча с нами Сергей Юрьевич Шищенко, главный тренер футбольного клуба «Миколай». Сергей Юрьевич, ваши впечатления от сегодняшнего победу? Вы знаете, мы ожидали очень трудный матч очень трудный, и он такой получился для нас, для нашей команды. Потому что <coughs> я знал, как при Карпате играет, я знаю, что хорошая команда, а мощная команда играет более силовой, футбол. <coughs> Поэтому мы готовились, что будет больше много борьбы, много борьбы будет, много силовой единоборств будет. Поэтому мы очень серьезно готовились. У нас не такая габаритная команда, как в Прикарпатии. я очень рад, что мы сегодня справились с тем натиском, который был на наши ворота. И большое уважение команде Прикарпатии, что все-таки они шли вперед при своих болельщиках, при такой поддержке. И я предупреждал ребят, что будет большое количество болельщиков на стадионе, и поэтому это тоже давление. И я очень рад, что мы справились с этим давлением. И победили. Было, это очень трудная победа для нас на самом деле. Когда забили наши вы решили играть от обороны? Потому что было бы что у вас так больше силы на своем честном поле. Вы знаете, я вообще не пытаюсь играть от обороны. Нас заставляют команды иногда так действовать. И то, что мы забили быстрый гол, это просто стало в подсознании ребят они близко сели к нашей штрафной и, конечно, заслуга при Карпате, что они заперли нас минут на 10-15 после гола, свою штрафную и было такое давление и там много. И мы не играем от обороны, мы не хотим не играть от обороны, но к сожалению сегодня так получилось, что нам пришлось помыть голову на играть. Матч выдался довольно грубым, особенно, власне, в ласточкин сколько в, конце, в это за чем это с чем связано? Ну, вы знаете, это, наверное, эмоции, ребят, потому что никто не хотел проигрывать, и нам недостаточно было, наверное, ничейного результата. Я думаю, это больше эмоциональные какие-то моменты, чем грубые. И, естественно, в тех моментах, где была грубость, ну, вы знаете, игроки играют грубо, когда не успевают. То есть где-то наши игроки не успевали где-то ваши игроки не успевали, была грубость. То есть, наверное, тут это, это обоюдно, когда ты не успеваешь за более быстрыми игроками, наверное, так происходит. То есть не было какой-то грубости такой явной, знаете, то есть это была такая все-таки мужская игра и... Конфликт все же был, был Ну, вы знаете, ну, конфликты бывают. Самое главное, что было без бы страха, не было там много удалений. Вы же знаете, когда такая игра, когда на эмоциях, все равно какие-то стычки бывают, происходят, поэтому без этого никуда. Сколько принципов будет матч для Бакулая в партии? Вы знаете, и что не то, что принципиально, это больше, наверное, было и, и для меня, и для ребят, потому что есть, ну, у нас снова команда строится, мы пытаемся наверное, по-другому играть футбол, по-другому мыслить сейчас. И для нас была очень важна эта победа. Действительно очень важна. Оцените судейство в Ну, вы знаете, я не хочу судить, по сути, какие-то делать выводы, потому что прежде чем судить, я не думаю, что была какая-то предвзятость на самом деле. То есть были фолы, много фолов в нашу сторону. Я же не буду говорить, что он специально это делал. Какие-то были моменты передергивания в сторону прикорпать. То, что с пенальти, ну, честно, мне тяжело судить, потому что был штрафной подача и ставится пенальти. Ну, то есть там, это только он может что-то сказать. Поэтому обсуждать судью, он так принял решение. И, и все. Я прошу. Вы верите в Да. Был, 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 сразу на там не было вот, да, ну, как я могу видеть, был там пенальти или нет? Чтобы да, были люди, не я не Слушай, говорю, не вы, Но, вы, вы сейчас вы... глупости говорите. Что вы говорите? Вы сейчас да. говорите глупости, если бы были порядочные люди, не пошли бить пенальти. Это что вы за Есть такие вы моменты, когда пенальти и близи они... доказывается, не задавайте мне такие. что вы говорите? Вы еще вопрос. Видомай да. був футболіст у складі збірної України, який виступав за булавами, здається, якщо я помиляюся. Ваше особисте ставлення до того, коли ну, зараз ми бачимо, що дуже багато молодих обітків, які да. працюють на матчах ну, доволі високої рівної справи. Да. Так само і багато молодих футболістів. Да. помиляються як одні, помиляються, так і інші. Але є така тенденція, коли. Пара лишних арбитров, вот они производят на горы, по конкретным матчам, в стражем судьбе. Владит на результат матча, Вы Знаете, я согласен с этим. Я с этим согласен, но что я могу комментировать? Ну, ну я ж не отвечаю за комитет арбитров, понимаете? Я их не назначаю на игры. Я ж с ними не работаю. Да, я за них не отвечаю, понимаете? Я отвечаю за свою команду, я ее тренирую. Я готовлю к играм. Понимаете, что я могу сделать? Вы мне за судьи не задавайте вопросы, но я не могу ответить вам на этот вопрос. Ну реально, ребят. Я тренер, я, я играю в футбол. Играл в футбол, тренирую ребят. Мне ну, судьи, на что я за них буду разговаривать? Ну, а вдруг там был пенальти? Надо посмотреть. Я не знаю. Я не могу вам ответить на этот вопрос. То, что молодые ребята, также молодые, я был тоже молодой футболист, меня кидали под танки и мы выплывали. Также и они учатся, ребята, молодые арбитры их включают, они должны расти, набираться опыта и так далее, и так далее. И они где-то будут ошибаться, не без этого. Ну просто, ну, ну я не знаю, как, ребят, я честно не знаю, как вам ответить насчет судьи. Ну что я могу сделать? По Понятен По матчу что-то, поэтому без проблем. в последние а вот, 15 минут с вашей стороны, с вашей стороны были явные грубые порушения на грани фолу. Да, были. Вы ведете какую-то разумову с Конечно. Вы, Но грубые, послушайте, послушайте, грубых не было фолов. Были так фолы. Так. фолы. Грубые это, это когда ноги отрывают. Конечно, Но это, это. когда, когда вы, это, уже грубые. <кругления> я же только что ответил так. на вопрос с парня, что... Но это эмоции, вы понимаете? Это эмоции. Когда ребята уставшие, мозг отключается, ты, ты, устаешь, ты неправильные действия, неправильные решения принимаешь. Посмотрите, сколько у нас фолов было в последние пять минут, я сейчас ребятам сказал, надо быть умнее. Такое давление идет, и вы фалите в то время, когда мы выигрываем, заставляем себя нервничать, болельщиков подогреваем, команду заводим соперника этими фолами и даем себе нервозность из Наоборот, надо быть умнее не фалить. Это не грубость, это эмоции.